Извечен желтизны и синий, земли и неба договор. А я живу на Украине с рождения и до сих пор. От материнского начала светила мне ее заря, и нас война лишь разлучала, да северные лагеря. В ее хлебах и кукурузке, мальчишкой прячась ото всех, я стих выплакивал по-русски, не полагаясь на успех. В свой дух вобрав ее природу, ее простор, ее покой, я о себе не думал сроду, национальности какой. Но чуял в сумерках и молниях, в переполохе воробьев, у двух народов разномовных одну печаль, одну любовь. У тех и тех одни святыни, один Христос, одна душа. И я живу на Украине, двойным причастием дыша. Иной из сытых и одетых, дав самостийности обет, меж тем давно спровадил деток чужую даль от здешних бед. Приедет на день сучий сыне и разглагольствует о ней. А я живу на Украине, на милой родине моей. Я, как иные патриоты, петляя в мыслях наобум, не доводил ее до рвоты речами льстивыми с трибун. Я, как другие, не старался любить ее издалека, не жив ни часа без Тараса, сковороды Кормилюка. Но сердцу памятно и свято, как на последние рубли до лавры Киевской когда-то крестьяне русские брели. И я тоски не пересилю, сказать по правде я боюсь за Украину и Россию, что разорвали свой союз. Откуда свету быть при тучах? Рассудок меркнет от обид. Но верю, что в летах грядущих нас Бог навек соединит. Над очеретом, над калиной сияет сладостная высь, в которой мы с Костенко Линой, как брат с сестрою, обнялись. Я не для дальних, не для близких сложил заветную тетрадь, и мне без песен украинских не быть, не жить, не умирать. Когда ударю сердцем обземь, а это будет на заре, я попрошу сыграть на кобзе последнего из кобзарей. И днем с огнем во мне гордыни национальной не найдешь. Но я живу на Украине, да и зароете в нее ж. Дал Бог на ней укорениться, все беды с родиной деля. У русского и украинца одна судьба, одна земля.